С чего начинается хорошая вентиляция? Ошибка на 300 тысяч рублей. Заказчику предложили хорошую вентиляционную установку с большой скидкой. Он ее купил, довольный привез на объект, и оказалось, что установку просто некуда поставить. Она не помещалась по габаритам за потолком. Все потому, что начали с покупки оборудования, а не с проектирования. Правильная последовательность: сначала расчет воздухообмена, потом проектирование системы и подбор оборудования, только после этого закупка оборудования и материалов, и уже потом монтаж и настройка системы. Поэтому начинать вентиляцию с покупки оборудования нельзя, даже если вам ее предлагают с большой скидкой. Если хотите сделать все по уму, звоните нам, мы вам поможем.